шишки. Чё? Ты что, снимаешь уже, да? Да. Привет всем, ребят, нафиг. Это опять я, блин, Сашка с вами, нафиг. Сашка снимает. Я здесь. Вот, только приехал. Ой, далеко мы ехали, приехали в Шишкин лес. Сейчас будем собирать шишки. Шишки отдельно, елки отдельно. Потом будем ежиком в зоомагазин продавать. Хуя ты ляпнул. Короче, парни, всем привет. В общем, пока мы сюда ехали, Санек меня замучил. Говорит, что будем делать? Что надо будет делать? Да? Какое задание? Взял, блядь, купил, блядь, большие пакеты, нахуй, блядь, такие мусорные, черные. Я уж думаю, блядь, у меня сюда, блядь, в этот лес привез, нахуй, чтобы меня здесь грохнуть, блядь, чтобы, блядь, отъебался от него, нахуй, блядь. И в эти пакеты захуярить, красака близко, нафиг, и в оке, нахуй, топить, блядь. Короче, парни, приехали мы в деревню Кремени, это в Ступинском районе, здесь у нас находится. Есть предположение, что делать, Санек, будем, потому что я ему, Саньку я уже сказал приблизительно, что будем делать, я ему сказал, возьми полотенце. Платец ну, взял. Правильно. Правильно. А нахуя труп нахуй, блядь, мокрым бросать нахуй, блядь. Он мокрый, блядь, он тяжелее, нахуй, получается, блядь. Надо сначала вытереться, нахуй, блядь, он легче будет, нахуй. А я тебе намек уже сказал, нахуй. Какой намек? Короче, парни, у меня, пока мы ехали, идея, ну, пришла в голову. В том году Санек садился жопой на муравейник. В этом году, если вы увидите такой муравейник, кто живет в Ступинском районе, пишите. Санек сядет жопой опять, только в большой уже. Да? А, ты за меня уже отвечаешь? Ну а, да. А хуй мне так говорить, нахуй, если ты за меня уже все говоришь, блядь. Ладно, вставай, пойдем. Хватит курить, блядь. Пойдем задание выполнять. Готов? Готов. Чего ты, блядь, скажи мне. Ну, пойдем, покажу. Мы приехали, еще, блядь, еще пиздюхать 5 километров нахуй, блядь. Пойдем. Ты полотенце будешь брать? Я уже, блядь, я же потерялся, нахуй, ёпта, блядь. Ну возьми, Саня, блядь. Сейчас блядь, все сами увидите, что надо будет делать. Пойдем. Так. А мне что, в колодец нырнуть, что ли, нахуй, ёпта? Очень смотри, что делать. С ведром, нахуй, а ты не запустится, что ли? Ты что, придурок? А если, блядь, веревка ворвется, нахуй, блядь, во-первых. Я там, нахуй, останусь, как меня оттуда, блядь, вытащишь, нахуй, блядь, идиот, блядь. Не, нахуй. Нет, мудак ты. В общем, сейчас просто садишься на ведёрко, блядь, и я тебя отпускаю туда вниз. Ну, не пиздец, если веревка, нахуй, и канат обрывается, нахуй, от этой хуйни, нахуй. Трос, ну, трос обрывается. Где там будешь? Давай. И пиздец, если что, МЧС нахуй вызывать потом, бля, ёпта. Короче, ладно, это все шутки. Вообще, Санек, тебе надо облиться ведром воды. Из-под колодца. Догадал вопрос. Ну вот. А ты что думал? Уже бля, колодец думал, видал, ты, думал, ты уже... хочешь мне ведро туда. Вообще, Санек, слышишь что? Вообще, у меня в том году были идеи, чтобы тебя в колодец, ну, на ВДФ в колодец спустить. Да вы ебанули совсем, что ли? А если нахуй там, блядь, кто меня туда вытаскивать будет, ну? Кстати, подписчики писали, я сам идею, ну, идею такую поддерживал, то есть... Идиот, потому что, блин, и подписчики идиот. Да сейчас, ну ты пока ведро-то в воду, ну камера пока, блин, в общем, блин, ну тут, ну хуй, шиш что, Санек, там, с трехэтажку, нахуй. Ну я же говорю, блин, вы же охуелись, блин. Мне четырех этажей хватило, нахуй, блин. Ну что, давай. Ну ты ведро, воды. Ну давай, ты все делай, я что тебе. Бэ, ёпта, я что, с тебя все делать буду? Тун-тун-турун-тун-тун-турун-турун-тун. Ну заебал, за сколько в колодец бы залез бы? Чего? Ты никогда не лазил? Да, блядь, я как бы... Через день, блядь, закаляюсь, нахуй. Как прихожу, блядь, я сразу в колодец ныряю, нахуй, блядь. Чисто, блядь, закалки, нахуй. Хуй, у меня дома воды толком нет, нахуй, блядь. Вот по колодцам ныряю, нахуй, блядь. Что, Санек, ты бы хотел, чтобы у тебя возле дома колодец был? Каждый колодец я проверяю, бля, ёпта. Ну ты себя воду достань, да. Чё задеваешь? Да я уже боюсь. Ну ты держи эту фигню, а то она сейчас это... Она сейчас крутиться будет, алё. Не будет. Будет. На, держи.
Ты сейчас туда нырнешь, блядь. Нихуя там цепь, нахуй. Куда ты полез-то? Я цепь, блядь. Что ты, блядь, делаешь, татарин, блядь? На. Все, на, иди опускай. Иди крути. Только не отпускай ее. Бля, глубокий хуйня. Бля, вот там, бля, хранить людей, нахуй, пиздато. Нравится в деревне, Санек? Полное ведро давай. Все, поднимай. Вода ледяная, я тебе сразу говорю. Я знаю, я уже чувствую. По запаху нахуй. Хоть помоешься. Спасибо, блядь. За то уже, блядь. Ты мне только в джинсы не наливай. Тебе надо целиком облиться будет, а не голову. Стой! Как целиком, блядь? Блядь, штаны снимать не буду, блядь. Тебе надо трусов, блядь, раздеться. Так, тебе надо целиком обливаться-то. А ты что, хотел голову, что ли? Не, я думал, по поясницу надо. Ну хуя по поясницу, целиком облиться надо. Это челлендж такой, Саня. Блин, кстати, вода такая, можешь попить самому. Да я их писать тоже. Ты как? Нихуя себе холодный, блядь, сука. Как, блядь? Ты можешь прям вот так. Ты потом все равно переодеваться будешь. Чего? Ну, в костюм. Ага, что, блядь, мне потом сейчас джинсы нахуй лететь опять. Слышь, Санек, ты давай быстрее, потому что люди могут смотреть, скажут, что тут делаешь, блядь, скажешь, раздевается, что-то стоит. Да похуй, блядь, умываюсь я. Полностью. То умывается лицо, блядь, то умывается полностью. Давай хотя бы вот так. И что у тебя за пижама, блядь? Что за штаны у тебя, блядь? Ты рекомендуешь штаны. Ну давай, по-моему, так бери, обливайся. Не снимай. Хотя можешь футболки, слышишь? Да не, футболки. Крестик отца. Бля, подожди ты, блин. Чтоб намочить, чтоб тело твое приготовилось, ёпта. Она уже приготовилась. Да, я сейчас наберу. Не надо, не делай ничего. Блядь, говорю, не делай. Ну нахуя ты, блядь. Только, блядь, снял, чтобы нахуй это, блядь, мокро не было, блядь. Давай, ну чтоб ты, блядь, готов был. Ну что, подписчикам скажешь, подожди, что подписчикам скажешь? Что скажу, блядь. За здоровье всем. Делайте так. Закаливайтесь, да, Саня? Закаливайтесь, да. Да я хуй подыму. Санек, давай в колодец зебал. Пизой, я хуй подыму. Давай. Че, поднять ведро не можешь? Че, баба, что ли? Давай, я тебе помогу, вот цепочку. Вокруг шеи иду. Давай, все. Блядь, ну штаны... Санек, тебе надо ведро поднять над собой, блядь. Ебаный рот, блядь. Ну поднимай, че ты на карачках стоишь? Давай вот так. Как? Поднять это одно, блядь. А помыться это другое, да, Свет? Ты что, ведро поднять не можешь? Терминатор, блядь. Расслабь я нахуй, терминатор. Ты сдулся, что ли? Терминатор сдулся, блядь. Ты что, признаешь это? Признаю. Все, тише. Сука, холодная, сука, я сейчас охуею. Давай, ладно, подожди. Давай быстро, да и все. Ну ты стой, ёпта, что ты сидя-то? Давай стой. Я только сидя. Санек, давай для кадров стоя. Я стой, блядь, не подыму. Давай, я тебя подыму. Ну тогда самый болевой меня нахуй. Иди. Одной рукой не могу. Ну вот о чем и речь, нахуй, бля, ёпта. На. Ну поставь, дай. Санёк, так... надо стоя, Саня. Для кадра надо стоя. Я не, бля, не сделаю. Поднимай, сделаешь, ёпта. Хуй, так... бля, давай, бля, нахуй. Давай. Красавчик. Красавчик. Все, да? Чё скажешь? Пока ничего. Ну нормально, смотри, ништяк. Бля, хоть помоешься, хоть вонь сбить.
Священная вода с неба. Охуенно. У тебя даже трусы сухие, блядь. Потому что у меня парки специальные. Слышишь, Санек, все люди не поняли, поймут, что ты тут делаешь, блядь. А что ты раздеваешься-то? Я не раздеваюсь. Ты еще что хочешь искупаться? А мне их нахуй не нужно. Нет. А мне не нужны, давай. Я что-то более-менее еще высохли. Ну все, молодец. Хули. Хоть пизда твой сбили. Ребят, делайте так каждый день. Полезно для здоровья. Ну тебе хорошо, я смотрю, да? Нахуй, ну, блядь. Пойдем, Вэф, пойдем в костюм оденешься. Ну сейчас дай футболку-то. Бля, правда, сука, холодный, нахуй. Бля, если бы в колодец опустился, был бы вообще трошняк. Да, да, и все, и оставить меня там на ночь, нахуй. На ночь? Да, это точно был торчак на угле. Красавчик. В общем, друзья, за такой ролик Саньку лайк поставьте. Потому что смог. Конечно, если бы в колодец залез, было бы поприкольнее. Я бы тогда угорал пиздец. Хочешь сам камень поставить, хочешь мне второе ведро на меня еще налей? Второе ведро? Если сам будешь нахуй наливать. Не, сам не буду. Ну я точно не буду. Пойдем в костюм оденешься, пока который я тебе подогнал. Сейчас. Блядь, сука, холодно. Холодно? Да ладно, нахуй. Возьми полотенце, блядь. Тебе полотенце, очки будешь забирать или нет? Я уже, блядь, забыл про все. Вообще для кайфа надо будет 3 раза, ну ладно. Ну ты вроде чисто выполнил, то есть поднял на себя, налил. Чистая победа, как говорится. Бах! Сука, блядь, да по носках ходи, блядь, по земле. Я на всю пизда уже носкам ночью снимать. Носкам пизда, блядь. Да ладно, последние нормально. Были чистые носки. Простернешь нормально. Да, в чем, блядь? Носки снимай свои, блядь, обезьяни. Обезьяни? Конечно, они все же обезьяни стали. Блядь. Ой, блядь. Все, блядь, пески нахуй, блядь, мокрые, блядь. Ой, блядь. Ебать, а? Ебать! У тебя до сих пор нахуй лак на ногах. Да, я его до сих пор стереть не могу, блядь. Чё ты за лак нахуй покупал с утра с нахуй, ёбаный в рот, блядь. Сука, нахуй оттирается нахуй, блядь, ёбаный в рот, блядь. Пиздец, тёр нахуй, хуй нахуй, блядь. Чуть-чуть нахуй оттёрлся, пиздец, блядь. Охуеть. Это твоя, что ли, нахуй, блядь, баб, блядь, покупал такой лак нахуй. Нет, я купил. Какой самый дорогой, что выбрал нахуй, блядь? Да нет, сам дешевый. Да ладно нахуй, блядь. Дешевый, блядь. Я его кипятил, нахуй, хуел, нахуй. Кого ты кипятил, ты что пиздишь? Валь, да я спиритом ебенил, нахуй, ебаный рот. Хуй оттирается, нахуй, блядь. Так ущельник, блядь, пиздец. Давай с кофты начнем, Санек. Давай сперва с кофты начнем, чтобы не испачкать. Не, лучше, блядь, со штанов. Ну давай, на штаны. В общем, сейчас посмотрите, друзья. Я подкупал просмой размер, но Саньку, думаю, тоже подойдет. Ну, подумаешь, чуть большеват будет. Да не будет ничего. Костюм ПФК ЦСКА, это футбольная тематика. Ну вот костюм осень, весна, где-то вот так вот. Санек, костюм чистый. Ты только, блядь, пальцы мои не снимай, а. Да что с твоим пальцем, да хуй с ним. Да не надо, что, блядь. Привет, отец. Как рыбалка? Такие, блядь. Че, вообще нифига? Такие, он довольно клюет, блядь. А, понятно. А так нифига, да, толк? Да, ничего не. Подумайся на спинку, блядь. Кепку сними, Санек. Футболку не будешь снимать, потому что это на голое тело будешь одевать. Нет, я сейчас ничего не буду снимать. Я сейчас замерз как бобик, нахуй. Да, хороший костюм сейчас тебе подогнал я. Ой, блядь, тепло-то как, сука. Давай, Санек, 5000 лайков под этим роликом и в колодец тебя пускаем. Согласен? Да. Ты мне сразу, да, блядь. Какой-нибудь, блядь,
чтобы, блядь, рядом, блядь, МЧСник какой-нибудь стоял, нахуй, блядь, с лестницы, нахуй, блядь, ёпта. А чё без МЧСника, слабо? А ты чё, меня, блядь, хочешь на ведре обратно поднять, нахуй, блядь? Не, я понял, тебя на ведре спустить. Спустить-то я спущусь, блядь. А поднялся я уже хуй подымусь, нахуй, оттуда, блядь. Не, и на ведре поднимем. Я такие фильмы ужасов, блядь, посмотрел, блядь. Хуй вот тут же, блядь. Когда их туда опускали, они там, сука, блядь, хуярили, нахуй, блядь. Потом в зомби превращались, нахуй, блядь. Каких зомби, блядь, там нечего такого. Так, парни, в общем, заканчиваем мы ролик, парни и девушки. В общем, заканчиваем мы ролик. Давайте сделаем так. 5000 лайков под этим роликом и, соответственно, опускаем Санька, такого на ютубе еще не было, опускаем Санька в колодец. Вообще, мне кажется, никого не было такого. А что, на ведерко сядешь, нахуй? Я имею в виду, вообще никого такого не было. Даже у Ивановских не было. Да вообще на ютубе такого не было, блядь. Причем тут Ивановские-то? То есть ты на ведерко сядешь, нахуй, мы тебя опустим в воду. И подымем. Я мне похуй, я смогу это сделать. Просто, блядь, поднять как потом, нахуй, блядь, я не знаю. Вот это я боюсь, нахуй, чтобы там остаться. Не, ну мы попробуем. А попробуем, нахуй. А поднять мы посмотрим. Посмотрим, блядь. А если там осталось, ты что хочешь, я там сдох, нахуй, блядь, ёпта. Ну если останешься там МЧС, позвоним, тебя вытащит. Пока я, нахуй, не захлебнусь, нахуй, блядь. Не, ну ты на ведре будешь сидеть, ёпта, там трос есть. Сколько? Они что, думаешь, тебе за 2 минуты приедут, что ли? Они будут ехать на в полдня. Санек, жить захочешь, блядь, по стенкам залезешь, нахуй. Блядь, куда я сигареты-то делал, ебаный. И, кстати, друзья, по поводу муравейника. Если кто-то знает, где здесь есть поблизости муравейники большие, напишите мне там в личку ВКонтакте, либо в Инстаграм директ. В общем, ищем для Санька муравейник, чтобы он сел у него задницей. Это очень полезно и очень помогает организму. Если тебе организм помогает, ты знаешь, прям месяц сядем, нахуй, блядь, ёпта, организм помогает ему, блядь. Ой, ладно, давай говори там, чё, хотел. Чё говорить, я сигарет проебал, нахуй. Нахуй с ними, с этими сигаретами, давай. Блядь. Чё, ребят, вот он успел у нас, можно сказать, лето, тепло, девочки уже в юбочках ходят. Так что вы, ребят, и сильно не обольщайтесь на девочек, а вы, девочки, сильно не давайте мальчикам. Всем привет и всем, чтобы хорошо все было. Просто было, чтобы сознание и любили друг друга. Ну ты прям пиздец поет, Санек.